политическим плач, без обвинений, просто расскажите, что происходит на рынке. Могут ли добросовестные приобретатели получать все необходимые документы, что произошло на то, они как стреляли в полицию, чем это все закончилось. Пожалуйста, господин и на типаге дворов. Ну, и это получилось. В итоге у нас в результате этих двух полностью на примах. В городе сейчас по самому сборному кредиту находится около 6000 тысяч Далее мы общаемся непосредственно с предпринимателями, которые владеют этими Где-то работает. Практически все предприниматели, кроме членов, кто

Рынка. У нас уже есть диалог со всеми владельцами рынка рынков городских. Все они практически готовы предоставить места между предпринимателей, в том числе льготные для торговли на вот. Единственная проблема, что владельцы киосков, которые хотят что-то убирать, вы убеждают от арендаторов в том, что все, ну, Пятого уровня с присмотрением всех пациентов в страхном голосовании внесены в проект предложения депутата Краснова по проекту решения моратории на снос.